Хотел бы услышать вообще ваше мнение, то есть об увиденном. Как дорога по сравнению, с ну, существующим, то что вы видели, то что должно быть. Ну на мой взгляд, эти 70 километров новой платной дороги М11, она будет называться. Она будет строиться качественно, мы проехали, видели хорошую технику, дороже строительную, импортная техника. Серьезно, Смотрим вот так, косы, уже за всего за все трав производится. Но единственное неудобство этой дороги будет, конечно, это что мало полос движения. Только две полосы в одну сторону и две полосы в другую сторону. Это будет, конечно, неудобно при условии, если будет ходить тяжелая техника самосвальная или пропускной способности не хватит? Пропускной способности будет мало, конечно. Между Ленинградом и Москвой. Нужно минимум было бы по три полосы в одну сторону, три полосы в другую. Дорога тяжелая была здесь, конечно. Мы проехали, видели много болот, много лоторфовки. Деньги большие брошены сюда. Но я, мы думаем, что дорога оправдается. То есть пока никаких замечаний нет или все-таки что-то есть? По качеству технологии производства работ замечаний нет. Obrigado.